Которая помогает вообще сбросить волнение Вот когда, вот например, вы будете выступать где-то перед, перед экзаменом волнуетесь Тогда немножко есть волнение такое И напряжение, конечно, скованность появляется сразу Сразу как-то руки Вот такое простое упражнение Называется веселый рэмбо Как оно делается? Берем, сжимаем палочки все, все, все сжимаем палочки и так сжали и превращаемся в рэмбо. Рэмбо это значит мы сжимаем полностью да, коленки, все пяточки, да, и сжимаемся, сжимаемся. Вот такие мы становимся, вот такие вот. рэмбо. Жмем, держим напряжение, держим напряжение, держим. Сбросили. Сбросили. Хорошо. Давайте теперь на музыку. Теперь можно. Сейчас постараемся расслабиться. Э, нет, там называется музыка первого года. Я не могу расслабиться под эту музыку. А нет нет, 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 нет. Давайте так. Давайте так. Вот, давайте так. Сейчас будет звучать музыка. И ваша задача, слушая эту музыку, придумать образ, а, ну, да, в котором бы вы могли двигаться под эту музыку. То есть э, музыка это характер, понимаете, да? И тут и нужно вот слушая эту музыку, я не знаю, вы прыгать танцевать, может быть вы начнете. То есть что-то, что у вас ассоциируется с этой музыкой? Окей, нет, водоросли мы не включаем. Вот а, ага. водоросли, это самое последнее. <связь> вот по порядку <связь> какое. Поехали. Громче можно. Двигайся, <связь> не только двигайся Можно идти, идти. Девочки, включаем фантазию. На увидели, да, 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 Вот увидели двигаться, начинали двигаться под эту музыку. Хорошо, спасибо. Теперь смотрите, сейчас я включу музыку. Вы должны представить себя водоросли. На дне моря. водоросли. И вы должны сейчас перевоплотиться в водоросли. И когда будет звучать музыка, двигайтесь. Постарайтесь закрыть глаза, максимально расслабиться и дать свободу своему телу, своему воображению. Окей? Okay? Поехали. Водоросли. <laughs> so... you mm -hmm. что-то подобное с собой. Mm. Какие ваши ощущения? Мы сейчас делаем это все, знаете, так, клоп, клоп. Просто я хочу вас немножко окунуть вот в этот мир творчества. Когда ты можешь переключаться, когда ты можешь уходить из одного состояния в другое, это настолько необычно. Присаживайтесь. Начинается самое интересное. Кто-нибудь когда-то в детстве играл в крокодил? Все! Все играли. А вы знаете, что это и игра напрямую вся... Вот когда мы там в детстве как-то... Но когда ты реально уже осознанно, ты понимаешь, что это урок актерского мастерства, что тебе нужно сейчас включить все твое воображение, всю твою фантазию, мимику, жесты. И тебе нужно, по сути, стать актером для того, чтобы там, да, показать какое-то слово. Вот мы сейчас попробуем с вами поиграем okay? да. Окей? что? Не <с> Мой пакетик со словами оказался пустой. Давайте сам. Хорошо, ну не переживайте, у меня есть. Запускай. Несколько вариантов. Хорошо.